Сегодня мы с вами поговорим о голубике. Культура уже прижилась в наших участках, она уверенно завоевала сердца наших садоводов, и уже практически каждый старается посадить вот 3-4 кустика голубики. Есть продвинутые товарищи, у которых голубики гораздо больше, но вот которые начинающие задаются вопросом. Ну, голубика не всегда удается. Почему не удается голубика? Потому что сейчас у голубики время плодоношения. Есть ягоды, вот, и народ как бы забывает, что эти ягоды, чтобы развивались, и чтобы закладывался урожай следующего года, то есть будущего, необходимо кусты подкармливать. Подкормка необходима, потому что запасы питательных веществ куст потратил на урожай, а чтобы создать следующий урожай, его надо кормить. Чем кормить голубику? Подкормить свою голубику сульфатом аммония. Удобрение нашего белорусского производства, оно есть в магазинах. Единственное, что я хочу уточнить, почему мы не всегда достигаем эффекта при подкормке этим удобрением. Многие по привычке считают, что голубика – это культура малотребовательная к питанию, поэтому дают мало сульфата аммония. Норма сульфата аммония на один вот такой куст пятилетний – 200 грамм. Потому что сульфат аммония, он не вымывается из почвы, он остается в верхнем слое, но по чуть-чуть он как бы будет сочиться, просачивается к корням, и кормить нашу голубику и в сентябре, и в октябре, и в марте, этот сульфат аммония будет оказывать свое действие. Как вносить? Второй вопрос опять возникнет от вас. Вносить эту дозу можно или в водном растворе, то есть он хорошо растворяется в воде, взяли в воду, разболтали, он хорошо растворяется, полили кустики. Ну, а можно в сухом виде? Ну, в сухом виде... Не забываем, что мы в приствольный круг его рассыпали, это удобрение. И надо пройтись чуть-чуть легонечко тяпочкой, зубками, которые, чтобы не повредить корни голубики. Прошли, протяпали и пролили из леечки водичкой, чтобы сульфат аммония ушел в почву. Если вы сделаете так, значит, ваша голубика заложит хорошие цветочные почки, на следующий год она будет давать хорошие приросты и будет давать большой урожай.